Превознесу Тебя, Господи, ибо поднял Ты меня и не дал торжествовать врагам моим надо мной. Господи, Боже мой, воззвал я к Тебе, и Ты исцелил меня. Господи, извел Ты из ада душу мою, удалил меня от нисходящих в гроб. Пойте Господу праведный Его, помните и прославляйте святыню Его ибо карает ярость его и дарует жизнь воле его. С вечера во дворице плача, на утро радость, а я сказал в благоденствии моем, не поколеблюсь вовеки. Господи, по воле Твоей дай силу душе моей, но отвратил Ты лицо свое, и впал я в смятение. К Тебе, Господи, воззову и Богу моему помолюсь, что даст мне кровь моя, когда подвергнусь я тлению? Разве прославит тебя прах мой, или возвестит он истину твою? Услышал Господь и помиловал меня, Господь даровал мне помощь, обратил ты плач мой в радость, разодрал рубище мое и припоясал меня весельем» да воспою Тебя в славе моей, и не буду скорбен. Господи Боже мой, во веки прославлю Тебя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и пресно и во веки веку. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! И ныне, и присно, и во веки веков, аминь! На Тебя, Господи, уповал, да не посрамлюсь во веки! Правдою Твоей избавь меня от беды, спаси меня! преклони ко мне ухо Твое, поспеши избавить меня, будь мне защитником, прибежищем моим, соверши спасение мое, ибо Ты, держава моя и плод мой, настави меня и напитай благами во имя Твое, изведи меня из сети, что расставили мне, ибо Ты, защитник мой, Господи». В руки Твои предаю Дух мой, избавил Ты меня, Господи Божий истины, Возненавидел ты преданных напрасной суете, я же на Господа уповал. Возрадуюсь и возвеселюсь о милости Твоей, ибо возрел Ты на смирение мое, избавил от бед душу мою, и не отдал меня в руки врагов моих, вывел меня на простор. Помилуй меня, Господи, ибо я скорблю, от горести помутились око мое, душа моя и утроба моя» ибо в недугах тает жизнь моя, и годы мои проходят в воздыханиях. Изнемогли в лишениях силы мои, кости мои содрогнулись. От врагов моих терпел я поношения, всего более от соседей моих. Внушал страх всем, кто знал меня, завидев меня, бежали они прочь. Забыт я был, и словно умер в сердце их» был как сосуд разбитый, ибо слышал я злословие многих живущих окрест, когда собирались они и совещались, как исторгнуть душу мою. А я, уповая на Тебя, Господи, сказал Ты, Бог мой, в руке Твоей жреби мой, избавь меня от руки врагов моих и гонителей моих». Я ви сияние лица Твоего, рабу Твоему, спаси меня милостью Твоею. Господи, да не постажусь, что призывал я Тебя, да постыдятся нечестивые, сойдут в ад, да не имеют уста лукавые, что с гордыней и презрением обвиняют праведников беззаконии. Как много благости хранишь Ты, Господи, для тех, кто боится Тебя, кто уповает на Тебя пред лицом сынов человеческих. Сокроешь Ты их под сенью лица Твоего от мятежа человеческого, укроешь их в обители Твое от раз прелюдских. Благословен Господь, ибо Он дивно явил мне милость Свою, подобив меня граду огражденному. Я же сказал в выступлении, отвержен я от очей Твоих. И вот услышал Ты молитву мою, когда взывал я к Тебе». Возлюбите Господа, праведники Его, ибо истины требует Господь, и грозно карает являющий гордыню мужайтесь, и да укрепится сердце ваше, все уповающие на Господа. Блаженны те, кому отпущены беззаконие, чьи грехи прощены. Блажен муж, которому Господь не вменит греха, и в чьих устах нет лжи. Когда умолчал я о грехах моих, изнемогли кости мои, ибо стенал я весь день» ибо день и ночь тяготела на мне рука Твоя, и вновь изведал я муки, когда совесть моя уязвила меня, как терн. Но беззаконие мое познал я, и греха моего не сокрыл, сказал, «Исповедую беззаконие мое Господу, и Ты простил нечести сердца моего». Посему помолится тебе всяк праведный во время благоприятной, и воды многие не потопят его. Ты прибежище мое в скорби, объявший меня. Радость моя, избавь меня от обступивших меня. Я, Господь, вразумлю тебя и наставлю тебя на путь сей, и пойдешь по нему, устремлю на тебя очи мои». Не будьте непокорны, словно кони, мул, лишенные разума удилами и уздою ведет их человек, чтобы шли они за ним. Тяжело наказан будет грешник, а того, кто уповает на Господа, милость объемлет. Веселитесь, о Господи, радуйтесь, праведные, и торжествуйте в правоте сердца. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас! Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас! Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне, и присно и во веки веков. Аминь! Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыку, прости беззаконие наше. Святые, посети исцели немощи наша имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, и на небесех, да святит все имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дождя нам дни, и остави нам долги наши, яку же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. яку Твоей есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Смиренную мою душу посети, Господи, во гресех все житие ждившую, им же образом блудницу прими меня и спаси меня. Приплавая пучину настоящего жития, помышляю бездну многих моих зол, и не имея ее кормителя помышлений, Петров провещаваю те глаз. Спаси меня, Христе, спаси меня, Боже, яко человека любец. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, Скоро совнидим в невестник Христов, Да все услышим блаженный глаз Христа Бога нашего. Придите, любящие небесную славу, Сопричастницы бывших мудрых дев, Уяснивши свящи наша верою, И ныне и приясно, и во веки веков, аминь. Душе покайся прежде исхода Твоего, Суд не умытен грешным есть и нестерпимый, Возопи Господу в умилении сердца, Согреших Те в ведении и щедрый, Молитвами Богородицы у спаси мя. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Тебе, Господи, единому благому и непомято злобному исповедаю грехи моя, Тебе припадаю вопия недостойный. Согреших, Господи, согреших, и несем достойн возрете на высоту небесную от множества неправд моих. Но, Господи мой, Господи, даруй мне слезы умиления, Единый блажий милостивый, я куда ими тебя а умолю, Очиститеся прежде конца от всякого греха, Страшно бой грозно место имам пройти тело разлучився, И множество мя мрачное и бесчеловечное демонов срящет, И никто же в помощь спутствуя или избавляяй, Тем же припадают Твои благости, и не предажде обидящим мя, Нежеда похвалится о мне врази мои благи, Господи, не же да рекут. В руки наши пришел Иси, нам предан Иси. Ни, Господи, не забудешь щедрот твоих, и не воздашь по беззакониям моим, и не отврати лица твоего от меня. Но ты, Господи, накажи мя обачи милостью и щедротами. Враг же мой да не возрадует все мне. Но угаси его на мя и все упраздни его действо и дашь мне к Тебе путь неукорный, и благи Господи, за и согреши вне прибегох ко иному врачу и не прострох руки мои, я к Богу чуждему, не отри ни моего, но услыши меня Твоею благостью и утверди мое сердце страхом Твоим». И да будет благодать Твоя на мне, Господи, я кого не и ей нечистая во мне помыслы. Ты боишься, Господи, свет, паче всякого света, радость паче всякие радости, упокоение паче всякого упокоения, жизнь истинная и спасение, пребывающее во веки веков. Аминь. Сказал я, буду хранить в чистоте пути мои, дабы не согрешать мне языком моим. Положил я запрет устам моим, доколе стоит грешник предо мною. Онемел я, смирился, умолк, утратив благо, и снова скорбь овладела мной. Воспылало сердце мое во мне, и огонь разгорелся в размышлении моем. Говорил я языком моим, «Открой мне, Господи, день кончины моей, число дней моих, велико ли оно? Да уразумею, что еще остается мне». Словно пятью измерил ты дни мои, естество мое, как бы ничто пред тобою. Впрочем, все суета, всяк человек живущий. Подобно призраку уходит человек, но напрасно суетится он. Собирает сокровища и не знает, кому достанутся они. А ныне кто, надежда моя, не ты ли, Господи? И тобою создано естество мое» от беззаконий моих избавь меня, на поношение безумцу ты отдал меня, а не мел я и не отверзал уст моих, ибо ты этого возжелал. Отведи от меня удара твои, бо от крепкой руки твоей я изнемог. Обличай беззаконие, поучал ты человека, и непорочный, как паутина, соделал жизнь его. Впрочем, суетен всяк человек, Услышь молитву мою, Господи, и внемли молению моему, не безмолвствуй, видя слезы мои, ибо странник я у Тебе и пришлец, подобно отцам моим. Смилуйся надо мною, да вкушу покой, прежде чем умру и не станет меня. Терпеливо надеялся я на Господа, и внял Он мне и услышал молитву мою, и вывел меня из пропасти страданий тинистой топии, утвердил на камне ноги мои, направил стопы мои, и вложил в уста мои песнь, новую песнопение Богу нашему. Узрят многие, убоятся и станут уповать на Господа. Блажен муж, который уповает на имя Господне, и не взирает на суету и треволнения ложные. Много сотворил Ты, Господи, Боже мой, чудес, и в замыслах Твоих благих никто не уподобится Тебе. Возвещал я и говорил, нет им числа, жертвы и приношения Ты не восхотел, тело же уготовил мне, все сожжения и жертвы за грехи не требовал Ты». Тогда сказал я, вот я иду, как в свитке книжном написано обо мне, сотворить волю Твою, Боже мой, восхотел я и закон Твой в глубине сердца моего. Возвещал я правду в церкви великой, в предюстам моим не возбраню, и Тебе это ведомо, Господи. Правды Твоей не скрыл я в сердце моем, истину Твою и путь спасения поведал» не скрыл милости Твоей и истины Твоей от сонма великого. Ты же, Господи, не лиши меня щедрот Твоих. Милость Твоя и истина Твоя да будут мне всегда защитой, ибо обступили меня беды нет им числа. Настигли меня беззакония мои, померк мой взор. Стало их больше, чем волос на голове моей, сердце мое замерло во мне». Благоволи, Господи, избавить меня, Господи, поспеши на помощь мне. Да постыдятся и посрамятся замыслившие и сторгнуть душу мою. Да обратятся вспять и постыдятся желающие мне зла да постигнет позор угрожающих Мне, добро же Тебе, добро, да возрадуются и возвеселятся о Тебе ищущие Тебя, Господи, да повторяют ожидающие спасения от Тебя, да возвеличится Господь. А я беден у убог, но Господь печется обо мне. Боже мой, податель помощи и защитник, не замедли славу Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Блажен, кто опекает нищего и убогого в день лютый, избавит его Господь. Господь да сохранит его, и сбережет его, и дарует ему блаженство на земле, и да не предаст его в руки врагов его. Господь да поможет ему на болезни его, не будет ложи его ложем страданий, я сказал, Господи, помилуй меня и исцели душу мою, ибо согрешил я пред Тобой. Враги мои говорили обо мне злое. Когда же он умрет и погибнет с ним имя его, и если кто из них навещал меня неправду, говорило сердце его. Умножал он беззаконие свои, уходил от меня и совещались они обо мне шептались враги мои, на меня замышляли злое, слова беззаконные говорили обо мне, уже ли спящий восстанет вновь? Ибо человек, близкий мне, на которого я надеялся, вкушавший хлеб мой, поднял на меня пету. Но Ты, Господи, помилуй меня и воздвигни меня, и я покараю их, и познаю, что угоден я Тебе, Если враг мой не восторжествует надо мной, А меня за незлобие принял Ты И утвердил меня пред Собою навеки. Благословен Господь Бог Израилев вовеки, Да будет так, да будет. Как стремится олень к источникам водным, Так стремится душа моя к Тебе, Боже, — возжаждала душа моя Бога крепкого живого, когда приду в обитель Его и встану пред лицом Божиим. Были слезы мои хлебом мне день и ночь, когда говорили мне всех день насмехаясь, где Бог твой. Вспомнил я это и излил пред самим собой душу свою. Вот пройду я к месту обители дивной, до самого дома Божия, при криках радости и прославления, звуках праздничных, что прискорбна ты, душа моя, и что смущаешь меня, уповай на Бога, ибо я прославляю Его, в Тебе спасение мое, Ты, Бог мой». В смятении пришла душа моя, я вспоминаю тебя на земле Иорданской, Ирмониимской, на горе Малой. Бездна бездну призывает глазом пучин Твоих. Высокие воды Твои, волны Твои прошли надо мной. Днем не спошлет мне Господь милость свою, и ночью вознесется к Нему песнь моя, молитва Богу, владыке жизни моей. Скажу Богу, Ты заступник мой, что забыл Ты меня, и что я хожу сетуя, когда оскорбляет меня враг. Как содрогались кости мои, враги мои поносили меня, говорили мне всяк день, где Бог твой, что прискорбна ты, душа моя, и что смущаешь меня, уповай на Бога, ибо я прославляю Его, в тебе спасение мое, ты Бог мой. Суди меня, Божий, разреши тяжбу мою, от народа нечестивого, от человека неправедного и лукавого избавь меня. Ибо Ты, Боже, крепость моя, что отринул Ты меня, и что я хожу сетуя, когда оскорбляет меня враг. Пошли мне свет Твой истину Твою, они наставят меня и введут меня на гору святую Твою и в обители Твои» и пойдут к жертвеннику Божию, к Богу веселящему юность мою, и прославлю Тебя на гуслях, Боже, Боже мой, что прискорбна Ты, душа моя, и что смущаешь меня, уповай на Бога, ибо я прославляю Его, в Тебе спасение мое, Ты, Бог мой». Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! и ныне и присно, и во веки веков аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Боже, ушами нашими слышали мы, и отцы наши возвестили нам деяние, какое соделал Ты в их дни, дни древние. Рука Твоя истребила племена, и укоренил Ты отцов наших, поразил Ты народы и изгнал их. Ибо не мечом своим приобрели отцы наши землю, и не мышцы их спасла их но десница Твоя и мышца Твоя и сияние лица Твоего, ибо Ты благоволил к ним. Ты, Царь мой, Бог мой, дарующий спасение Иакову, с Тобою врагов наших пронзим, будто рогами и именем Твоим уничтожим восстающих на нас, ибо не на лук мой надеюсь, и меч мой не спасет меня». Ибо спас ты нас от гонителей наших и ненавистников наших посрамил восхвалять Бога будем всяк день и прославим имя Его вовеки. А ныне отринул ты нас и посрамил нас самих, и не шествуешь, Боже, во главе ополчений наших. Обратил ты нас вспять пред врагами нашими, и ненавистники наши расхищали наше добро. Отдал ты нас, будто овец на съедении среди язычников рассеял нас» отдал народ Твой, как не имеющий никакой цены, и уже немного нас, взывающих к Тебе, предал нас на поношение соседям нашим, на посмеяние, поругание, живущим окрест нас». Соделал нас притчи у язычников, кивают на нас головой народы. Всяк день позор мой предо мной, и стыд на лице моем. От голоса обидчика и клеветника, от речей врага и гонителя». Все это постигло нас, но не забыли мы Тебя и не нарушили завета Твоего, и не отступило вспять сердце наше, хотя и отклонил Ты стези наше от пути Твоего, ибо смирил Ты нас там, где постигли нас беды и покрыла нас тень смертная. Если бы забыли мы имя Бога нашего, если бы простерли руки наши к Богу чужому, не Бог ли взыскал бы за это? ибо Он ведает тайны сердца, но за верность Тебе умерщвляют нас всяк день, для них мы, как овцы, отданные на заклание. Восстань, что почил Ты, Господи, восстань и не отринь нас до конца». Что отвращаешь ты лицо твое, забываешь нищету нашу и скорбь нашу, ибо унижена в прах душа наша, и на землю повержено тело наше. Восстань, Господи, помоги нам и избавь нас во славу имени Твоего. Изрекло сердце мое слово благое, говорю Всевышнему Царю, соделанному мною, язык мой трость книжника-скорописца, красотою духовную превосходишь ты всех сынов человеческих, изливается благодать из уст твоих, посему благословил тебя Бог во веки. могучий стан твой мечом, твоим мечом красоты твоей, совершенства твоего. И напряги лук, и преуспевает царству ради истины, кротости и правды. И направит тебя дивно десница твоя. Стрелы твои застрены могучие, народы пред тобою падут пронзишь сердце врагов царя. Престол твой, Боже, утвержден навеки, и это жезл правды, жезл царства твоего. Возлюбил ты правду и возненавидел беззаконие. Посему, Боже, помазал тебя Бог твой елеем радости обильней, чем друзей близких твоих. С мирной стакти и косией благоухают ризы твои в чертогах из кости слоновой, где восхваляют тебя» дочери царей в чести у тебя, предстала царица Одесну и тебя, облаченные в риза многоцветные, шитые золотом. Услышь, дочь, и смотри, преклони ухо твое, и забуди народ твой, дом отца твоего, и возжелает царь красоты души твоей, ибо он, Господь твой, и поклонишься ты ему, и дочь Тира принесет дары, тебе молиться будут люди богатые». Вся слава дочери царя у нее в душе, Ее одеяние каймою золотою изукрашены, приведутся к царю Девы вслед за ней, Ее ближние приведутся к Тебе, приведутся в веселье и радости, введены будут в черток царя, вместо праотцев Твоих будут сыновья Твои, поставишь ты их князьями во всей земле помяну имя Твое из рода в роды, народы восхвалят Тебя во веки. Бог нам прибежище и сила, податель помощи в тяжких скорбях, постигших нас. Посему не убоимся, когда потрясется земля и обрушатся горы в пучины морские. Восшумели, возмутились воды, сотрясаются горы великой силой Его. Воды стремительные веселят град Божий, Осветил обитель свою Всевышний, Бог посреди грады, не поколеблется Он поможет ему Бог на заре утренней, пришли в смятение народы, покорились царство, издал глаз свой Всевышний поколебалась земля, Господь сил с нами, заступник наш, Бог Иаков, Лев, придите и увидите дела Божии, какие совершит Он чудеса на земле прекратит он войны во всех пределах земли, лук сокрушит он и сломит оружие, и щиты сожжет огнем. Отрешитесь от себя и уразумейте, что я Бог, превознесен буду среди народов, превознесен буду на земле. Господь сил с нами, заступник наш Бог Иаков Лев». Славу Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыку, прости беззаконие наше. Святые посети исцеление мощи наша имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, и на небесех, да святит все имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, якона на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дажды нам дни, и остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Як у Твоей есть царство и сила и слава, Отца и Сына и святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Хвалу приношу Те, Господи, пригрешение моя вся возвещаю Те, Боже, обратив помилуй мя. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, спаси Боже мой, як уже иногда мытаря спасли си, и блудницы слез презревы, и мое воздыхание прими, спаси мой, спаси мя. И ныне и присно, и во веки веков, аминь рабски ныне притекаю к покрову Твоему пренепорочное, избави мя, Богородительница, слияния страстей, яко без страсти виновна горошая. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Благодарим Тебя, Господи, Боже наш, о всех благодеяниях Твоих. Я же от первого возраста до настоящего в нас недостойных бывших, о их живемы и невемы, о явленных и неявленных, я же делом бывших и словом, возлюби вы нас, якоже и единородного Твоего Сына, нас дать изволи вы, сподоби нас достойно быть и Твоей я любви, дажди словом Твоей мудрости, страхом Твоим вдохни крепость от Твоей я силы, ящи, что хотящий или нехотящий, с со прости, и не вмени, сохрани душу нашу святую и представи ее Твоему престолу совести, мущу чистую, конец достоин человека Твоего. И помяни, Господи, всех призывающих имя Твоего истине, помяни всех благо или сопротивное нам хотящих, всибо человецы и смы, в всяк человек. Тем же молимся Тебе, Господи, подашь нам Твоего благоутробие велию милость». Придите поклонимся Цареве нашему Богу, придите поклонимся и преподем Христу цареве нашему Богу, придите поклонимся и припадем самому Христу цареве Богу нашему, все народы восплещите руками, возгласите Богу в радости, ибо Господь Всевышний грозен, Он Царь Великий на всей земле, Он покорил народы нам и племена под ноги наши даровал нам достояние свое красу Яковлеву, возлюбленную им. Вознесся Бог при кликах радостных, Господь при звуках трубных. Пойте Богу нашему, пойте, пойте Царю нашему, пойте, ибо Царь всей земли Бог, пойте, разумея это воцарился Бог над народами, Бог восседает на престоле святом своем. Князья народов собрались к Богу Авраамову, ибо могучие избранники Божии на земле высоко превознесены. Велик Господь и прославлен Он в граде Бога нашего, на горе святой Его, утвержденный крепко на радость всей земле» горы Сионские, склоны северные, град царя великого, открывает себя Бог в храмах града, когда встает на защиту его. Вот цари земные сошлись, собрались вместе, увидев мощь Сиона, удивились они, пришли в смятение, поколебались». Трепет объял их, там постигли их муки, точно жен рождающих. Ветром бурным сокрушишь Ты и корабли фарсийские. И слышали мы и видели это в граде Господа сил, в граде Бога нашего. Бог основал его навеки. И обрели мы, Боже, милость Твою в лоне народа Твоего, славно имя Твое, Боже, и хвала Тебе до пределов земли правда исполнена десница Твоя, да возвеселится гора Сионская, и да возрадуются дочери иудейские о судах Твоих праведных, Господи. Обыдите Сион и охватите его взором, поведайте обо всем среди башен его». Преклонитесь всем сердцем вашим пред великой силой Его, рассмотрите дома его и поведайте роду грядущему, ибо он Бог наш на веки и в веки веков, он пастырь наш во веки. Услышьте слово мое, все народы, внемлите все живущие во Вселенной, земнородные сыны человеческие, богатые вместе с убогим, уста мои изрекут премудрости поучении сердца моего разума, Преклоню к притче ухо мое, открою в псалтире прорицание мое. Почему, боюсь, я в день судный, беззаконие путей моих обступит меня? Вы, что надеетесь на силу свою великим богатством своим кичитесь, брат не избавит вас, так избавит ли человек? Не может он дать Богу выкуп за себя, и цену искупления души своей хотя бы и трудился вечно кто проживет до конца своего и не узрит погибели, ибо видит он, мудрые умирают вместе с ними, безумные и несмысленные гибнут, оставляя чужим богатство свое, их гробы и жилища их навеки, обиталище их из рода в род, хоть и нарекли они земли именами своими» но человек, достигший почета, не вразумился, уподобился он скоту несмысленному и сравнялся с ним. Этот путь соблазняет многих, но и после них другие устами своими одобрят его. Словно овцы в загоне в Ааде водворились они, смерть пасти будет их, и возобладают над ними праведники утром ранним, и не будет помощи им в аде. С вершины славы своей не они, но Бог избавит душу мою от власти ада и примет меня. Не огорчайся, когда разбогатеет человек, или когда умножится слава дома его, ибо, умирая, ничего не возьмет он с собой, и не сойдет с ним в землю слава его» хотя при жизни благословляют его, и благодарит он тебя, когда делаешь ему добро. Сойдет он туда, где род отцов его, и вовеки не узрит света. Но человек, достигший почета, не вразумился, уподобился он скоту несмысленному и сравнялся с ним. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! и ныне и во и веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Бог богов, Господь, возгласил глаз и призвал землю от востока солнца до запада. С высоты Сионова сияла красота его. Бог в яве придет, Бог наш и не в безмолвии. Огонь пред ним возгорится, и о крест него буря великая. Призовет он небо свыше и землю рассудить народ свой соберите пред Ним праведников Его, исполняющих завет Его о жертвах, и возвестят небеса правду Его, ибо судья миру Бог. Слушай, народ мой, изреку тебе и засвидетельствую тебе, Израиль, я Бог, я Бог твой». Не за жертва Твою корю Тебя, ибо все сожения Твои всегда предо мною не приму от дома Твоего тельцов и от стад Твоих козлов, ибо мои все звери дубравные, скот на холмах и валы. Я знаю всех птиц небесных и красота полей предо мною. Если б взалкал, я не сказал бы тебе, ибо моя вселенная и все, что наполняет ее. Разве ем я мясо тельцов или кровь козлов пью?» Принеси Богу жертву хвалой своей и исполни пред Всевышним обеты Твои. Призови меня в день скорби Твоей, я избавлю Тебя и прославишь меня. А грешнику сказал Бог, зачем Ты возвещаешь о повелениях моих и принимаешь завет мой устами Твоими? Ты же возненавидел наставления и в конец отверг слова мои». Если видел ты вора, помогал ему и сообщником прелюбодея становился, в устах твоих умножалось злоречие, язык твой сплетал обманы, сидя в собрании, клеветал ты на брата твоего, сыну матери твоей расставлял сети, ты поступал так, а я молчал, и помыслил ты беззаконно, что уподоблюсь я тебе, но обличу тебя и обнажу пред тобой грехи твои». Уразумейте это, забывающие Бога, да не отнимет он у вас жизни, не будет избавителя. Жертва, приносимая хвалой, прославит меня, И вот путь, каким дарую человеку спасение. Помилуй меня, Боже, по великой милости твоей, и по множеству щедрот твоих очисти меня от беззакония моего. Наипача мой, меня от беззакония моего и от греха моего очисти меня, ибо я беззаконие мое знаю, и грех мой всегда предо мною. Тебе, единому, я согрешил, лукавый пред тобою сотворил, но праведен ты в приговорах твоих и победишь, когда будешь судить. Знаю, в беззакониях зачат я, и в грехах родила меня мать моя» знаю, истину Ты возлюбил, неведомые тайны премудрости Твоей явил мне. Окропишь меня и сопом очищусь, моешь меня и стану снега белее. Слуху моему даруешь радости, веселье, возрадуются кости смиренные». Отврати лицо Твое от грехов моих, и от всех беззаконий моих, очисти меня. Сердце чистым созижди во мне, Божий, Дух правды возроди в груди моей. Не отвергни меня от лица Твоего и Духа Твоего Святого, не отними от меня. Даруй мне радость о спасении моем и Духом Державным, утверди меня. Научу беззаконных путям Твоим и нечестивые к Тебе обратятся». Избавь меня от крови, Боже, Боже, спасающий меня, и в радости восхвалит язык мой правду Твою. Господи, уста мои отверзи, уста мои изрекут хвалу Тебе. Если бы восхотел Ты жертвы, я принес бы ее, но к всесожжению Ты не благоволишь». Жертва Богу дух сокрушенный, сердце сокрушенное и смиренное не унизит Бог. Окажи, Господи, благоволение Твое Сиону, и да созиждутся стены Иерусалимские. Тогда благоволить будешь к жертве правды, возношению и всесожжению. Тогда возложат на алтарь Твой тельцов. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и пресно и во веки веку. Ами. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Что похваляешься злодейством своим сильным? беззаконие творишь всяк день, неправду поведал язык твой, как бритва изостренная стала ложь твоя. Возлюбил ты зло больше добра, неправду больше речей правдивых. Возлюбил ты слова пагубные, язык лживый. Посему Бог сокрушит тебя в конец, возьмет тебя и переселит тебя из жилища твоего, и корень твой исторгнет из земли живых. Увидят это праведники, и убоятся, посмеются над тобой и скажут, «Вот человек, который не искал помощи от Бога, но уповал на великое богатство свое и закоснел в суете своей, а я, как маслина плодовитая в доме Божием, уповаю на милость Божию вовеки, прославлю тебя вовеки за все сотворенное тобой» и надеюсь на имя Твое, ибо оно благо для праведных Твоих. Сказал безумец, в сердце своем нет Бога, развратились они и мерзкие стали в беззакониях, нет творящих добро. Бог преклонился с небес к сынам человеческим, да увидит, есть ли знающий или ищущий Бога. Все уклонились от истины, все непотребными стали, нет творящего добро, нет ни единого. Ужели не вразумятся творящие беззакония, поедающий народ мой, как едят хлеб? Не призывали они Господа, устрашились они, когда не было страха, ибо рассыпал Бог кости льстецов, Постромлены они, ибо их унизил Бог кто дарует с высот Сиона спасение Израилю, когда возвратит Бог из плена народ свой, возрадуется Иаков, возвеселится Израиль. Боже, спаси меня именем Твоим и суди меня силой Твоей. Боже, услышь молитву мою, внемли словам уст моих, ибо чужеземцы восстали на меня и сильно ищут смерти моей» и не имеет Бога пред собою, но Бог помогает мне, Господь, заступник души моей. Обратит Он зло на врагов моих, силу истины Твоей истреби их. По доброй воле я принесу жертву Тебе, прославлю имя Твое, Господи, ибо оно благо. Ибо от всякой печали избавлял Ты меня, и на гибель врагов моих взирало око мое. Услышь, Боже, молитву мою, и не отвергни моления моего. Внемли мне и услышь меня. Воскорбел я в горести моей, и впал в смятение от угроз врагов и притеснений грешников. Ибо обвинили они меня в беззаконии, и в ярости враждовали со мной». Сердце мое пришло в смятение, и боязнь смерти напала на меня. Страх и трепет напал на меня, и покрыла меня тьма. И сказал я, кто даст мне крылья голубины, да улечу и успокоюсь. Вот удалился я, бежал и водворился в пустыне. Ждал я, что Бог спасет меня от малодушия и от бури погуби врагов моих, Господи, и внеси разлад в речи их. Ибо вижу я беззаконие и распри в городе, днем и ночью ходят распри по стенам вокруг него, беззаконие и скорбь посреди него и неправда, и не иссякли на площадях его лихоимство и обман. Если бы враг поносил меня, претерпел бы я, и если бы ненавистник мой надо мной превозносился, укрылся бы от него. Но и ты с ними, человек единодушный, наставник мой близкий мой, ты, наслаждавшийся со мною явствами, в дом Божий ходивший со мною в единомыслии, да постигнет же их смерть, да сойдут в ад живыми, ибо лукавство в жилищах их, в среде их, Возвал я к Богу, и Господь услышал меня. Вечером и поутру, и в полдень поведу, и возвещу Богу скорб мою, и услышит Он голос мой. Избавит Он миром Своим душу мою от врагов, приступающих ко мне, ибо много их у меня. Услышит меня Бог, сущий прежде веков, покарает их, ибо нет в них перемены, не убоялись они Бога простер он руку свою для воздаяния, нарушили они завет его, расселись они от гнева его, но сблизились сердца их, стали мягче или слова их, но ранят они, как стрелы. Возложи на Господа печаль свою, и он тебя припитает, вовеки не приведет праведников смятения». Но Ты, Боже, ввергнешь их в колодец гибели, Мужи, проливающие кровь и лукавые, не доживут до половины дней своих, а я, Господи, уповаю на Тебя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресной, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 Слава Тебе, Боже! Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас, святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас, святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас, Слава Отцу И Сыну, и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыку, прости беззаконие наше. Святые, посети исцели немощи наша имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же и си на небесех, да святит все имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дожди нам дни, и остави нам долги наши, яку же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. яку Твоей есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Суди сидящую ангелом стоящим, трубе гласящей пламенью горящую, что сотворишь и душе моя ведома на суд, тогда болютая твоя предстанут, и тайная я все согрешения, тем же прежде конца возопи судьи, Боже, очисти меня и спаси меня, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, все побдимы Христа усрящим со множеством елей с вещами светлыми, якодо чертога внутрь сподобимся, и вне дверей постигнув и бездельно Богове воззовет помилуй мя, и ныне и присно и во веки веков аминь. На одре лежа согрешений многих, окрадаем есть в надежде спасения моего, ибо сон моей я леностью ходатайствует души моей муку, но Ты, Боже, рождись от Девы, воздвигни мяк к Твоему пению, да славлю тебя». Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи Боже мой, яко благо человека любец. многие милости сотворились со мною, я же не чаях их и. что воздам Твоей благости, Господи мой Господи? Благодарю Твое многопетое имя, благодарю Твое неисповедимое на мне благоутробие, благодарю беспрекладное Твое долготерпение, и отныне заступи и помози мне, и покрымя, Владыко, от всех, я же не к тому согрешать и пред тобою, ты бо веси естества моего бы поползновенное, ты весь и безумие мое, ты веси мною содеянная, я же в ведении и не в ведении, я же вольная и невольная, я же в во дни в уме и мысли». у благу бой человека любят с Богу, чисти я, росою милости Твоей я, приблаги Господи и спаси нас имени ради Твоего святаго и межевеси судьбами. Ты бойся свет и истинный живот, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Помилуй меня, Боже, ибо меня попирал человек, всяк день нападай, преследовал меня. Попирали меня враги всяк день, ибо много надменных нападающих на меня. Во веки не убоюсь, ибо я уповаю на Тебя. Бога восхвалю словами песнопения моих, на Бога уповал, не убоюсь, что сотворит мне плоть. Всяк день словами моими гнушаются враги, На меня замышляют они зло. Соберутся они и притаятся, а За моей стопой наблюдать будут, Подстерегая душу мою. Но легко ты отринешь их, Во гневе не зложишь народы. Боже, поведал я жизнь мою Тебе, Дороги Тебе слезы мои по обетованию Твоему. Да обратятся враги мои вспять В тот день, когда я призову Тебя. Вот познал я, что Ты — Бог мой восхвалю Бога речами, восхвалю Господа словами песнопений моих. На Бога уповаю, не убоюсь, что сотворит мне человек. На мне, Боже, обеты, я исполню их во славу Твою, ибо избавил Ты душу мою от смерти, очи мои от слезы, стопы мои от преткновения. Угождать буду Господу во свете Его среди живых». «Помилуй меня, Боже, помилуй меня, ибо на Тебя уповает душа моя, и на сень крыл Твоих надеяться буду, пока не исчезнет беззаконие. Воззову к Богу Всевышнему, Богу, сотворившему мне благо. Послал Он помощь с небес и спас меня, предал позор угнетателей моих, послал, Бог, милость свою и истину свою и избавил душу мою от нападения львов, когда проводил я ночи в смятении. Сыны человеческие! Зубы, их оружие, стрелы, язык их меч острый, вознесись на небеса Божие по всей земле да воссияет слава Твоя, сеть раскинули враги для ног моих и стеснили душу мою, и скопали пред лицом Моим яму и сами упали в нее. Готово сердце мое, Боже, готово сердце мое, Воспою и пою в славе моей. Воспрянь, слава моя, воспряньте, псалтире гусли, я встану рано. Прославлю Тебя среди народов, Господи, воспою Тебя среди племен, ибо велика превыше небес милость Твоя и выше облаков истина Твоя. Вознесись на небеса Божии, по всей земле да воссияет слава Твоя. Если воистину правду говорите вы, по правде и судите о себе, сыны человеческие, ибо задуманные в сердце беззаконие творите вы на земле, отступились от Бога грешники с самого рождения, заблудились еще от чрева матери, говорили ложь. Ярость их подобна змеиной, как ярость аспида глухого и затыкающего уши свои, которые не слышат звуков заклинания, заклинаемые заклинателем премудрым. Бог сокрушит зубы в устах у них, пасти львов сокрушит Господь. Исчезнут они, как вода мимо текущая, Напрягать будет он лук свой, доколе не могут они. Растаяв, как воск, пропадут они, пало пламя на них, и они не увидели солнца. Прежде чем разрастутся и грехи, как терновый куст, явит он гнев свой живыми, вергнет в ад. Возвеселится праведник, когда увидит отмщение, руки свои омоет в крови грешника». И скажет человек, «Воистину есть награда праведнику, воистину есть Бог, творящий суд ему на земле. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу!» И ныне и пресно, и веки Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! И ныне и присны во веки веков, аминь! Спаси меня от врагов моих, Боже, от восстающих на меня, избавь меня! Избавь меня от творящих беззаконий, от мужей, проливающих кровь, спаси меня! ибо хотят уловить душу мою, напали на меня сильные, но не творил я, Господи, ни беззакония, ни греха, не совершая беззаконий, шел я путем правым, восстань навстречу мне и возри. Ты, Господи, Божий сил, Божий Израиля, благоволи посетить все народы». Да не помилуешь ты беззаконных, возвратятся они к вечеру, и как голодные псы будут бродить вокруг города. Вот, говорят они устами своими, и меч в устах у них, кто услышит нас. Но ты, Господи, посмеешься над ними, смиришь все народы. С помощью твоей сохраню силу мою, ибо ты, Боже, заступник мой. Бог мой, милость его посетит меня прежде мольбы моей». Бог мой явит милость мне, когда сразит врагов моих, не убивай их, да не забудут закон Твой, рассей их силу и Твоей, не зложи их. Защитник мой, Господи, за грехи уст их, за слова языка их, и да будет им в погибель гордыня их, и за проклятие и ложь, да возвестится им кончина, кончина лютая, и не станет их» и узнают люди, что Бог владычествует над Иаковом и пределами земли. Возвратятся они к вечеру, и как голодные псы будут бродить вокруг города. Разбредутся они в поисках пищи, если же не насытятся, станут роптать. А я воспою силу Твою и скоро возрадуюсь о милости Твоей, ибо Ты был заступником моим и прибежищем моим в день скорби моей». Ты подаешь мне помощь, тебе пою, ибо ты, Бог, заступник мой. Боже мой, милостивый ко мне. Боже, отринул ты нас и не зложил нас, разгневался, но и помиловал нас. Сотряс землю и сокрушил ее, исцели раны ее, ибо она поколебалась. Ты дал изведать народу твоему лютые беды, напоил нас вином горести» но послал знамение боящимся Тебя, да избегнут они стрел, да избегнут гибели возлюбленные Твои. Спаси нас, десницу Твоей, и услышь меня. Бог возгласил во святилище Своем, возрадуюсь и разделю сихем, и долину шатров измерю. Мой Галат и мой Моносия, Ефрем защита главы моей, Иуда царь поставленный мной, мав надежный сосуд мой, на и наступлю стопою моей, мне и на племенники покорились, кто ведет меня в град огражденный, и кто укажет мне путь до идумеи, не ты ли, Боже, отринувший нас, уже не шествуешь ты, Боже, во главе полков наших, Даруй нам помощь в скорби, ибо от человека не ждать нам спасения. С помощью Божией мы явим силу, и Он смирит гонителей наших. Услышь, Боже, моление мое, внемли молитве моей. От пределов земли к Тебе я возвал, когда было в унынии сердце мое. И на скалу Ты вознес меня, наставил меня на путь, ибо Ты был упованием моим столпом крепким пред лицом врагов. Поселюсь в обители Твоей навеки, укроюсь под сенью крыл Твоих. Ибо Ты, Боже, услышал молитвы мои, дал наследие тем, кто страшится имени Твоего. Умножь дни царя, продли годы его из рода в род. Прибудет он вовеки пред Богом. Милость и истину Божию кто постигнет?» А я воспою имя Твое во веки, исполню обеты мои во все дни, Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков Аминь, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне, и и во веки веков. Аминь. Не Богу ли повинуется душа моя? Ибо Он дарует мне спасение, ибо Он Бог мой, Спаситель мой, Заступник мой, впредь не поколеблюсь я. Доколе будете вы нападать на человека, убивайте вы его, как стена падающая, ограда рухнувшая, ибо честь мою сговорились враги опорочить, в нетерпении своем спешили они, устами благословляли, а в сердце своем проклинали меня. Но повинуйся Богу, душа моя, на Него надежда моя, ибо Он Бог мой, Спаситель мой, Заступник мой, я не отступлю от Него». В Боге спасение мое и слава моя, Бог дарует помощь мне, упование мое на Бога. Уповай на Него весь народ наш. Изливайте пред Богом сердца ваши, ибо Он податель помощи. Но суетны сыны человеческие, лживы сыны человеческие. Весы совести их погрешают, связала их меж собой суета. Не уповайте на неправду и к лихаимству не стремитесь. Если богатство к вам течет, не прилагайте к нему сердца». Однажды слышал я, изрек Бог две истины, что у Бога и сила, и что у Тебя, Господи, милость, ибо Ты воздашь каждому по делам Его. Боже, Боже мой, поутру взываю к Тебе, возжаждала Тебя душа моя, томлюсь я по Тебе во плоти моей, в земле пустынной, непроходной, безводной. Пришел бы я к Тебе во святилище увидеть силу Твою и славу Твою, ибо драгоценней жизни милость Твоя уста мои восхвалят Тебя. Благословлять буду Тебя во все дни жизни моей, во имя Твое воздевать буду руки мои. умягчиться, и словно елеем напитается душа моя, и молитвы радости восхвалят Тебя уста мои. Вспоминал я Тебя еще в постели моей, и ранним утром помышлял о Тебе, ибо Ты заступник мой, и под сенью крыл Твоих я возрадуюсь» приникла душа моя к Тебе и поддержала меня десница Твоя, а те, что без вины моей искали смерти моей, сойдут в преисподнюю, преданы будут мечу, станут добычей лисиц, а царь возрадуется о Боге, прославлен будет клянущийся им, ибо заградятся уста говорящих неправду. Услышь голос мой, Боже, когда молюсь я к Тебе, от страха пред врагами избавь душу мою, скрой меня от сборища коварных, от множества людей, творящих неправду, которые застрили, как меч, язык свой, напрягли лук свой на дело свое, затаившись, будут стрелять непорочного, внезапно подстрелят его и не устрашатся возмездия». Утвердились они в замысле лукавом, сговорились расставить сети, сказали, кто увидит нас. Замышляли они беззаконие, изнемогли, замышляй козни подойдет к тебе человека сердце его скрыто глубоко, но да будет превознесен Бог, точно слабыми детскими стрелами наносили они раны, из их язык смутились все видевшие их, и убоялся всяк человек, и возвестили о делах Божиих, и сотворенные ему разумели, возвеселиться праведника Господи, и уповать будет на него, и прославятся те, кто праведен сердцем». Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присной и, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Святый Боже, Святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, Святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас святые Боже, святые крепкие, святые Бессмертный, помилуй нас. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыку, прости беззаконие наше. Святые посети исцеление мощи наша имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же и на небесех, да святит все имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам дни, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого яку Твоей есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во глубины мя греха пополшися, треволнение убуревает отчаяния, но при дворе Христе, яко всесилен управителю всех, и ко пристанищу тихому стреми без страсти, за благоутробие спаси и спаси мя. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу! Душе я же превременно, там уже вечно, Зрю судилище на престоле судью и трепещу изречения. Прочие душе обратися, суд не прощаем, И ныне и присно, и во веки веков, аминь. Надежде ненадеемых, помощи беспомощных, заступлений на тя уповающих, святая Владычица Богородицы, помощь Твою не спасли нам. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, щедрые, милостивые, много милостиве, внуши молитвой вон ми глаз умоления моего, сотвори со мною знамение во благо, настави меня на путь Твой, еже ходите во истине Твоей. Возвесели сердце мое, во еже боятесь имени Твоего святаго, за неже вели и си творя чудеса, ты, если Бог единый, несть подобен Тебе в базех, Господи, сильный в милости и благи в крепости, его еже помогать и утешать, и спасать и вся уповающая на имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся цареве нашему Богу, Придите, поклонимся и преподем Христу цареве нашему Богу, придите, поклонимся и Припадем самому Христу Цареве и Богу нашему, тебе подобает песнь Божия на Сионе, к Тебе вознесется молитва в Иерусалиме, услышь молитву мою, к Тебе всяк живущий приходит, опутали нас беззаконники речами Своими, но Ты очистишь нас от нечестия, Блажен, кого избрал ты и принял, вселиться он во дворы твои. Насытимся мы благами дома твоего. Свят храм твой, дивна правда твоя. Услышь нас, Боже, Спаситель наш, упование всех концов земли и плавающих в морях дальних. Ты утверждаешь горы могуществом своим, припоясанной силою, Возмущаешь глубины моря пред шумом волн его, кто устоит. В смятении придут народы и убоятся знамений Твоих, живущих у пределов земли. Ты украшаешь приход утра и вечера, посетил Ты землю и напоил ее, умножил богатство ее. Река Божия наполнилась водами, посылаешь Ты людям пищу, ибо это угодно Тебе». Борозды, пашни, напой, умножь злаки на ней. Орошенная дождем, возвеселится она, взращивая их. Благословишь и увенчаешь ты времена года благостью твоей, и поля твои дадут урожай тучный. Плодоносной станет пустыня, и радостью холмы припояжутся. Оденутся руном ягнята, и в долинах обильно уродится пшеница. Воззовут все к Тебе и воспоют. воззови Господу, вся земля, Пойте имя Его, воздайте Ему славу и хвалу. Скажите Богу, сколь грозны дела Твои, Велика сила Твоя, И обманутся в надеждах своих враги Твои. Вся земля да поклонится Тебе и поет Тебе, Да поет имя Твое Всевышний придите и узрите деяния Божии, сколь грозен Он в предначертаниях Своих о сынах человеческих. Обращает Он море в сушу, реку перешли мы стопами, и возрадовались мы о Боге, царствующем в силе Своей над веками». Очи его на племена взирают, да не превозносятся оскорбляющие его. Благословите народы Бога нашего, громко возгласите славу Ему, Даровал Он жизнь душе моей, не дал поколебаться стопам моим, Ибо испытал ты нас, Боже, Переплавил нас, как переплавляют серебро, Дал нам увязнуть в сетях, Возложил скорби на плечи наши, Поставил чужой народ над нами прошли мы сквозь огонь и воду, и вывел ты нас в место покойное. Войду в дом твой и совершу все сожжения, исполню пред тобой обеты мои. Изрекли их уста мои, и произнес язык мой в дни скорби моей». Все тучное тучные вознесу тебе с фимиамом, принесу тебе в жертву агнцев, волов и козлов. Придите, услышьте, поведуй вам, боящиеся Бога, что сотворил Он душе моей. К Нему воззвал я устами моими, и язык мой превознес Его. Если увижу неправду в сердце моем, да не услышит меня Господь. Но вот услышал меня Бог, внял моленью моему. Благословен Бог, не отверг Он молитвы моей». И милость свою явил мне, Боже, смилуйся над нами и благослови нас, Яви нам сияние лица Твоего и помилуй нас, Дай нам познать на земле путь Твой, Путь спасения, явленный Тобой всем народам, Да прославят Тебя народы, Боже, да прославят Тебя народы все, Да возвеселятся и возрадуются племена ибо судишь ты народы праведные, наставляешь племена на земле. Да прославят тебя народы, Боже, да прославят тебя народы все. Земля принесла плод свой. Благослови нас, Боже, Боже наш. Благослови нас, Боже, и да убоятся тебя все пределы земли. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! и ныне и присно, и во веки веков. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Да воскреснет Бог, и расточатся враги Его, и добегут да от лица Его ненавидящие Его, как исчезает дым, да исчезнут, как тает воск от огня, так да погибнут грешники от лица Божия. А праведники да возвеселятся, да возрадуются перед Богом, да насладятся весельем. Воспойте Богу, пойте имя Его» уготовьте путь шествующему на запад, Господь, ими ему радуйтесь пред ним, да придут в смятение враги от лица его отца сирота заступника вдов, царит Бог во святилище своем, Бог вселяет преданных ему в дом свой, освобождает узников греха силою своей, выводит из преисподней огорчавших его». Боже, когда шел Ты пред народом Твоим, когда шествовал Ты в пустыне, земля тряслась, небеса таяли от лица Бога Синая, от лица Бога Израилева, дождь обильный проливал Ты, Боже, избранному народу Твоему, и когда изнемогал Он, укреплял Ты Его». Животные Твои обитают в пустыне, предназначил Ты их, Боже, по благости Твоей убогим. Господь одаряет благовествующих великою силою Слова». Царь, дарующий силу народу возлюбленному, обещал прекрасный дом его отделить добычей. Если будете вы жить мирно в пределах своих, подобны будете голубки с крыльями серебристыми и между крыльем, блистающим золотом. Когда положат всевышние преграды владения царей, станете вы чище снега на горе Селмон. Гора Божья, гора тучная, гора плодоносная, гора тучная что завидуете вы ей горы плодоносные, ведь на этой горе благоволил обитать сам Бог, Господь вселился на ней навеки, колесниц Божьих тысячи тысяч, тьма ликующих, Господь среди них носи на во святилище, Зашел ты на высоту, взял пленников в плен, принял дары от людей, даже среди непокорных вселишься, Господь Бог благословен, благословен Господь во все дни». Дарует нам удачу Бог Спаситель наш, Бог наш, Бог спасающий, и Господу Господу подвластны врата смерти, но Бог сокрушит головы врагов своих и в теме поразит закосневших в своих грехах, сказал Господь из Васана, из веду грешника, извлеку из глубин морских. Да мочатся ноги Твои языки псов Твоих в крови врагов Божьих видели шествие Твое, Боже, шествие Бога моего, Царя, обитающего во святилище. Впереди шли начальники хоров и певцы среди юных дев с тимпанами. В церквах благословляйте Бога, Господа вы, потомки Израиля. Там Вениамин, самый юный из них, в молитвенном восторге. Владыки колена Иудина, владыки колен Завулонова и Нефалимова, Утверди, Боже, силою Твоей укрепи навеки, Боже, то, что сотворил Ты нам, для храма Твоего в Иерусалим, цари принесут дары Тебе, запрети врагам нашим, что подобно зверям, обитающим в камышах, стаду диких быков и телиц, бросать в темницу праведников, очищенных, как серебро, рассей племенал чущей войны с народом Твоим, Придут молитвенники из Египта, Ефиопия, первый прострет руку свою к Богу. Царство земные, пойте Богу, воспойте Господа, восшедшего на высочайшее из небес на востоке. Вот возгремел глаз его, глаз могучий, воздайте славу Богу. Над Израилем великолепие его и мощь его превыше облаков. Дивен Бог среди святых своих, Бог Израилев, дарующий силу и крепость народу своему. Благословен Бог! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! И ныне и присна, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! И ныне и присно и во веки веков, аминь! Спаси меня, Боже, ибо волны скорбей настигли душу мою, погряз я в тени глубокой, нет у меня опоры, канул я в глубину морскую, и бурные воды потопили меня. Изнемог я, призывая Бога, хрипла гортань моя, истомились очи мои в ожидании помощи от Бога моего. Ненавидящих меня напрасно стало больше, чем волос на голове моей. Укрепились враги мои, преследующие меня неправедно. То, чем владел я, отнято у меня, Боже, Ты ведаешь безумие мое, и прегрешение мои от Тебя не утаились, да не постыдятся из-за меня ищущие Тебя, Боже Израилев, ибо ради Тебя претерпел я позор, бесчестие легло на лицо мое. Стал я чужим братьям моим, стал чуждым сыновьям матери моей, ибо снедает меня ревность о доме Твоем, и поношение поносящих Тебя пали на меня» и облек я постом душу мою, и стал терпеть поругания, и оделся я в рубище, и стал для всех притчей. Надо мной глумились сидящие у ворот, обо мне пели песни, пьющие вино, а я возношу молитву к Тебе, Боже». Пришло время благоволения Боже, по великой милости Твоей услышь меня, ибо Ты воистину спасаешь нас. Извлеки меня из тины, да не погрязну, да избавлюсь от ненавистников моих и от глубоких вод. Да не потопит меня бурные воды, да не поглотит меня пучина, и да не уловит меня уста колодца. Услышь меня, Господи, ибо Ты благ в милости Твоей, по множеству щедрот Твоих возри на меня». Не отврати лица Твоего от слуги Твоего, ибо я оскорблю, незамедли услышать меня. Внемли зову души моей, избавь ее от врагов моих, избавь меня. Ибо ведаешь Ты позор мой, стыд мой и посрамление мое. Пред Тобой, оскорбители мои, унижение ожидала душа моей страданий. И ждал я сострадающего, и не было его, и утешающих ждал, и не обрел их, и дали в пищу мне желчь, и в жажде моей напоили меня уксусом, да будет их трапеза для них сетью и возмездием, и заподней, да помрачаться очи их, и не будут видеть они, и хребет их да будет всегда согбен, и злей на них гнев твой, ярость гнева твоего да постигнет их да будет двор их пуст, и в жилищах их да не будет живых. Ибо меня, наказанного тобой, они преследовали и раны мои умножили. Попустим творить беззаконие, и да не войдут они в обитель правды твоей. Да изгладятся их имена из книги жизни, и с праведниками да не напишутся». А я в нищете и скорби прими, спаси меня, Боже, восхвалю имя Бога моего в песнопении, возвеличу его, прославляя, и эта жертва будет угоднее Богу, чем телец юный с рогами его и копытами, да узрят это нищие возвеселяться, ищите Бога и жива будет душа ваша, ибо услышал у Боги Господь и рабов своих не унизил да восхвалят его небеса и земля, море и все живущее в нем, ибо спасен будет Богом Сион, и созиждутся города иудейские, и поселится там народ твой, наследует их, и потомство рабов твоих удержится на Сионе, и любящие имя твое поселятся на нем». Боже, помощь мне окажи, Господи, не замедли помочь мне, да постыдятся и посрамятся ищущие гибели моей, да обратятся вспять и постыдятся желающие мне зла, да обратятся вспять со стыдом говорящие мне злобно, добро же тебе добро, да возрадуются и возвеселятся о тебе ищущие тебя Боже, и говорят жаждущие от тебя спасения, да возвеличится Господь, а я, нищий у Бог, помоги мне, Боже, податель помощи, избавитель мой Господи, не замедли. слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присней и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святые Боже, Святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас, нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыку, прости беззаконие наше. Святые, посети и исцели немощи наша имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наши же и на небесех, да святит все имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дожди нам дни, и остави нам долги наши, Яко уже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Як у Твоей есть царство и сила и слава, Отца и Сына и святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помышляю день страшный, плачу деяний моих лукавых, как отвещаю бессмертному царю, или коим дерзновением воззрю на судью блудный аз, благоутробный Отче, сын Единородный, Души Святый, помилуй мя. славу Отцу и Сыну и Святому Духу, В доли плачевне на месте, еже завещал и егда сядешь и милостиве праведный суд, Необличи моя сокровенная, неже посрами меня предангелы но пощади мя, Боже, и помилуй мя, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Упований покров державный к Тебе притекающих, Богородительнице, благое предстательство мира, моли со бесплотными прилежно, Его же родила и человека Бога, избавитесь о душам нашим от всякого прещения, едино благословенная. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Владыко, Господи, Боже наш, и же единокаянные мои я души недуга, сия исцеление веды, Исцелию, як уже ради множества милости Твоей я и щедрот Твоих. Понеже от дел моих несть пластыря приложить ей, ниже елей, ниже обязания. Но Ты, пришеды неправедный, призвать но грешное в покаяние, помилую щедри простию, раздери рукописание многих моих истудных деяний, и настави мя на правый путь твой, доходя его истине Твоей возмогу избежать и стрел лукавого, и Сице предстану неосужденно пред страшным престолом Твоим, славе его воспевая Пресвятое Твое имя вовеки. Аминь.